Вот с пятницы мы завод останавливаем. Камеры их не читают, штрафы им не выписывают. Почему они до сих пор это возможно? У меня муж аж упал из кровати. Хорошо, что они не дожили до этого. Серьезно? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Цю програму можна розливати по малесеньким пляшечкам і приймати замість ліків. Тому що тут ми не дамо змогу росіянам ширити свої антиукраїнські наративи, і звісно, як і завжди, ми подаруємо вам порцію гарного настрою. А ви перед тим не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І не забувайте коментувати, почути і побачити. І Допоки у Москві перераховують козирі, які є у Російській Федерації, чи то в рукаві, чи то у Кашені, про що говорить і нахваляє і сам самопроголошений президент Білорусі Лукашенка і Путін про велич Росії, що вони ще нічого не починали, і в них ще еге-ге е е е скільки сил насправді в тилу Росія дещо розкладається, і це мені теж здається, що якраз якась диверсія, диверсія і проти Путіна і проти Росії в цілому, уявіть собі. Через західні санкції, які Росії ні по чому, як ми не один раз чули від Путіна, там розкладається, руйнується і без п'яти хвилин просто знищується новотроїцький хімзавод, який просто перестав працювати, та зупинили всю роботу. Нема сировини нічого. Звісно, все керівництво, всі співробітники ходять із сумними обличчями, тому що заводом тут і не тільки всім тепер володарюють китайці. А ви помітили наскільки хитрі китайці? Зараз вони взагалі нічого не коментують, нікуди не втручаються, та хесенько собі споглядають за всім, що відбувається, і хіхікають над Дональдом Трампом, який намагається відірвати Росію від Китаю у той час як Китай майже повністю окупував Російську Федерацію. с 15 февраля европейские санкции 16 вели. Мы уже вели еще жестче. Запретили поставку в Российскую Федерацию сырье, которое мы берем, хровую руда, соединение хрома, металлическое, все в России запретили. Вот с пятницы мы завод останавливаем, потому что сырья нет. В этом году Взяли, подняли цену на серную кислоту два с половиной раза. Китайцы смотрят и говорят, ну хорошо, через три месяца та продукция, которая берется серной кислотой, придет сюда китайская продукция. Сейчас она доходила до, Новотро... до Новосибирска, завтра придет Новотронец. И мы никакая не будем говорить там о занятой свет. Мы будем говорить с вами о безработице. Куда людей девать? Сейчас наступает такая ситуация, которую мы не контролируем. Те цены, которые есть. Рост цен идет на промышленный продукт. Я говорю о промышленной продукции. Идет рост. Никто не контролирует. И все это делается для того, чтобы ну, к нам пришел китайский товар все сейчас ждут от, э, снятия санкций. Я боюсь от этих вот, потому что я знаю, я работаю в западной компании, что в западных компаниях, что у западных компаний склады забиты свои продукции. Бытовой техника, автомобильная техника. Как только снимем, они сюда делают. А что мы будем делать? А мы на свою продукцию цены поднимаем. И это, знаете, как своего часу в Российской Федерации Самі не другі росіяни відчули, що вони другий сорт, коли, наприклад, в Москву почали дуже масово приїздити кадирівці. Ну, вони ж відбиті на голову їх, всі боялися. А вони відчували, що вони можуть в Росії собі дозволити абсолютно все. Це така денина, яку платить по сей день. воєнний злочинець Путін. Тимчасово окуповані Ічкерії, але змінюються часи, і господарі Москви чи господарі Росії в цілому теж змінюються. Це знову і знову ті ж самі китайці. От в Москві помітили, як на звичайнісінькій стоянці в бід вона вся забита китайськими фурами. Вони не приховують, що це китайські номери, ніхто їх не штрафує, вони не платять податки, вони можуть спокійнісінько їздити із перегрузом і розбивати російські дороги. Іх то посміє чіпати тих, хто працює на господаря Російської Федерації. Ні, Ну, не будуть же в Росії сваритися із Китаєм і якимось чином обмежувати китайський бізнес. Тепер хай росіяни посунуться і поступляться своїми позиціями. Хай навколиш, як стоять перед китайським господарем. Ну а ми, звісно, за цим будемо і з великим задоволенням спостерігати. Ну, от, ребят, пожалуйста. деревня Федина на подъезде к Москве. Вся стоянка забита китайцами. Китайская транспортная компания. Вот. Нам говорят о том, что вот, пожалуйста, номера. Ни у кого нет Платона. В этих номерах никто ничего не понимает. Камеры их не читают. Штрафы не выписывают. За перегрузки не выписывают, за Платон они не платят. Налогов в Российскую Федерацию они не платят. Зато им разрешили россии, возить грузы по территории Российской Федерации. То есть он может загрузиться в Москве и поехать в Новосибирск. Вы скажете, раньше там у нас западные ребята ездили. Нет, они привозили только свой груз, выгружали на территории России. И если нужно было вести за границу что-то с Россией, только его могли грузить и вести. А эти могут двигаться по всей территории России, и возить любые груза. Вот он пожалуйста. Платон они платить не будут. еще они все трехосые тягачи. Сейчас понахерачат по 50 тонн в них. Будут давить дороги. А рамки их читать не будут. Потому что вот эти номера, просто я не знаю, как, как они будут на них штрафы выписывать и пишите, кто их будет платить. Да никак не будет. Вот так вот. -то. Хотели что там, обелить рынок, да, для того, чтобы налогов побольше платили или еще что-то, транспортные компании там что, большие кричат, да? Да вот вы докричались, ребята, вы скоро тоже у разбитого корыта остаетесь, вот теперь кто будет возить груза по нашей стране необъятны да? А мы теперь ничего зарабатывать не будем. Дивно, что дружба такая у России с Китаем в один биг Россия очень любит Китай, целует Китай в все доступные и тяжело доступные места, А Китай дотримується міжнародних санкцій. Бо, будемо відверті, дуже багато всього, овер всього Росія отримує із Китаю. Але відверто там немає озброєння чи систем протиповітряної оборони. Тож нестачу в цьому Росія відчуває в усіх своїх регіонах. І навіть в улюбленій столиці у Москві. цей тиждень відзначився тим, що дуже багато безпілотників прилітало у Підмосков'ї і у москву. Чи потрапили ми в стратегічні об'єкти? Наскільки нам про це каже зведення від нашого генштабу так? Але тим не менше в нас ще лишаються жирні цілі, куди нам обов'язково треба долетіти. Нам їх підказує один із зетвоєнкорів Калашніков, який каже, що дяка Богові, що, попри те, що ППОшники Москви мають руки із дупи, все одно щось вони позбивали. Хоча що саме не ясно, тому що так як вони заземляли ці безпілотники, здається, вони наробили ще більшої шкоди. Атака безпілотників на це сигнал Москві, мол, прекращай э, так сказать, войну войну в воздухе, э, иначе будет хуже. Ну, я думаю, что особо привязываться к этим э, событиям не стоит в данном случае. Меня ведь другое приводит в состояние какого-то холодного презрения, что ли. Вы понимаете, в чем дело? Вот слава Богу, схематоз и с той стороны. Потому что... Очень легко представить себе, что было бы, если бы там 340-330 беспилотников пошли бы не, рассе... не размазываться на несколько регионов, а пошли бы, например, несколькими волнами на один крупный объект. Вот особо страшно, конечно. Спасибо Господи что это не случилось. На Капотнинский, нефтеперерабатывающий в Москве, чтобы учинить такую вот беду, да, техногенную, очень чувствительную и понятно, где в самой столице. И еще раз говорю, вот э, Бога надо благодарить, что с той стороны тут всякие схематозники сидят. сидят. А, и вот давно, наблюдая за тем, что происходит, с неким вот таким холодным презрением. А, вот вы не задумывались, да, а что было бы, что могло быть? Еще раз говорю, хорошо, что не было. Если бы за вот этими беспилотниками, а это фактически аэроторпеды, да, двигатель внутреннего сгорания, пропеллер. Ну, вы помните, лютый беспилотник там, или коса, или бобр, бибер. Вот. Если за, ним бы еще, за ними бы еще шли а, крылатые ракеты, ну да, с реактивными двигателями, набреющими. Понимаете, что могло бы быть? И у меня... Вопрос рождается, да, Я смотрю на наше начальство, а вот каким образом с той стороны еще существует государственная власть, как некая организованная сила, которая может обеспечивать вот такие вот атаки беспилотных аппаратов, массированные на цели в нашем э, глубоком тылу. Почему они до сих пор... Это возможно. А вы что, серьезно надеетесь, что... Трамп придет и додавит Украину. Но ну, я думаю, что ну, скоро все эти итоги, так сказать, посидела в джидзе там и прочее будет известно. Ну что, действительно, рассчитывайте, что Трамп решит за вас все вопросы, что самим ничего не надо делать? Что можно и дальше посылать нашу пехоту в местные штурмы против вот этих туч дронов? И, и... и если вас мучают вопросы, то, то, что злякались россияне без что было им лячно, и они хотели Будь-за що опинитися в безпечному місці, то відповідь категорична так. Он росіян опитали на вулицях чи було їм лячно, коли російську столицю атакували. При тому, що це ну скільки там було цих безпілотників, ну скільки було цих атак для нас, для українців, це вже абсолютно норма. Я навпаки лякаюсь, коли спокійна ніч. Я думаю, що відбувається, не вже Путін здох? Штайнович ні ще живий, на жаль. Але тим не менше, я вже не знаю, чи треба давати поради росіянам готуватися та звикати до того, що це буде системою. Але вони мають знати, що ось так виглядає СВО, коли ти спиш тихесенько в своєму ліжку, а там тадах! і прилітає безпілотник. Заснулося 5 часов, того, що дуже сильний був тріск, в окно мене окна, от я в сусідньому домі живу, во двох у мене. Тишина вроде, ничего, а мы же собрались выходить. Очень страшно, не дай бог это никому, конечно, пережить. спали в этот момент или уже да, проснулись? Да, ну проснулись, конечно. Я вообще сплю крепко, но э, все и дети, все мы проснулись, и муж, у меня муж аж упал из кровати. Очень страшно, очень. И потом мы видели уже второй, прямо в лесу мы видели, когда вот сбили ПВО. Это уже мы стояли, смотрели, потому что мы ничего не понимали, где. Потому что мы понимали, что это на нашем до, ну, в нашем рядом. Но мы думали, что то в нашем доме. И смотрели как через окно. И в этот момент мы видим, как сбивает ПВО вот прямо вот в сторону парка. Еще без беспилотников, але уже давным-давно и без мирного, нормального життя. Так проживають маріупольці, які три роки благають російську окупаційну владу. Це ж треба вдуматись. Окупаційна влада прийшла тебе вбивати, знищила твоє місто, побивала сусідів, можливо, навіть родичів, і ти до ката й вбивці йдеш просити по допомогу. А кат тобі безкінечно показує, що йому плювати, плювати, що йому твоя доля абсолютно не цікава. Ти йому не віриш. До тих пір, поки твій будинок остаточно не зносять. А отже, і надії та сподівання на те, що твій будинок відновлять, перетворюється на суцільну руїну. Осматричі от мене був дом дев'ятсот одинадцятого года. Італьянці строї звісно італія на налогова. Знаєте, ну я так плюс-мінус Через дорогу. сніс зачем два двох дом? Снесли. Неужели нельзя было один этаж сделать? Так итальянцы приходили перед войной, ну, настоять, через переводчика разговаривали и говорили, что будут реставрировать. Я даже газетку хранила. А теперь живу вообще жить. Уже третий год. Не дали квартиру? Ну, узнавала, 286. А дают где людям? Знаете, где? На жили? Невском. Вот там где-то, да. Хотя вот Путин выступал и говорил, что не должны далеко отселять. Вот представьте, вот я сейчас осталась одна. Мне 70 лет, да? Меня поселят тут, вот видите, что? встретила соседку. Сели, поговорили. Я имею право жить в своем районе хотя бы. Ну понятно. Я не говорю, что на нас... Вы знаете что? Вырыли котлован, Поставили забор и уже два года. Не делают ничего? Ничего не делают. Два года. А что, могут заново его построить? А вот не знаю. Или кто-то положил уже лапку, да. Вот в моем общежитии, где я живу, а Бахчеванджи вы знаете? Знаю. Вот я там в общежитии живу, на То есть вы, вы с кем-то в комнате, да? Да, с сумасшедшей женщиной. То есть вы все три года вот после вот этого итальянского дома вы, так, вы живете там, да? да? Причем, вы знаете да. что? Меня практически ну, толкали туда. А квартиру дали во дворе. У них чуть-чуть пристроечка была развита, разбита. Им дали квартиру моментально на Невском. Вот такие у нас дела. Ну, вот театр у вас строится. Люди ходить туда не будут. Почему? А люди там погибли, знаете. Такого театра уже не будет. Такого театра уже не будет. А вы представляете, что такое, когда у тебя было все... Главное, что ты жива осталась. Было все. Я думала, мне хватит до самой смерти. Одежда, хорошая мебель. Все. Ничего, сто тысяч я не выплачу. Что на эти сто тысяч здесь можно купить? Проездника. Я сижу в подвале. Недалеко от своего дома. Вот так, на, на уголочке. Выгляну. А дом стоит. Ровно были побиты там все. Я пошла одни камни. Одни камни, даже ну, ни одного знакомого, черепочка, кусочка чего-нибудь. Представляете? Это перенести вообще. Это невозможно просто пережить. Думаю, как хорошо, что мои близкие, оно ну, у меня в 20 году муж умер, через 4 месяца после его смерти мама умерла. Думаю, как хорошо, что они не дожили до этого. Серьезно. Потому что это... А у меня был такой ремонт. Я что, буду сейчас мебель вот эту покупать всю? Она мне уже нужна будет? У меня в общежитии, в общежитии, в общежитии шкафов нет, вот это, что у меня там... Хожу почти все, во всем, чужие сапоги. Это я в жизни, у меня сестра старше, я в жизни ее вещи не носила. И клопы, тараканы, и, и мыши. Все, да, так это еще самое лучшее, говорят, общежитие. А почему не травят? А вы за свой счет делаете. Слушайте, вы какие-то вещи рассказываете ужасные. Вот сосед клопов травил, пять тысяч заплатил. А потом второй раз еще. Да, вот так мы живем. І на цьому друзі в мене все. А ви не забувайте під фінал нашої програми нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, тому що в 25-му році ми маємо обов'язково перетнути межу в мільйон підписників. І не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати команду YouTube каналу Курбанова Лайф. Ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Бережите себя, бережите Украину. До встречи.